В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украинские вооруженные силы уже контролируют более 250 километров границы с Россией. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко, открывая заседание СНБО. По его словам, на двух наиболее опасных участках закрыты пути проникновения боевиков и тяжелого вооружения из Федерации. Окончательно восстановить контроль на границе власти рассчитывают уже до конца недели. Петр Порошенко также заявил, что после этого будет введен режим прекращения огня на ограниченный срок. Пауза будет сделана для того, чтобы террористы и сепаратисты могли сложить оружие. Президент считает, что прекращение огня может послужить началом реализации мирного плана урегулирования конфликта. Время действия прекращения огня будет ограничено, потому что будет безответственно сегодня втягиваться в затяжной переговорный процесс. Потому что нам не нужны переговоры ради переговоров. Нам сегодня необходимо, чтобы мы вышли на режим, когда, с одной стороны, мы можем гарантировать безопасность всем, кто живет в Донецке и Луганске. Мы можем гарантировать защиту от мародерства. Мы можем гарантировать захист от мародерства. Мы можем способствовать процессу разоружения, за которым последует за которым последует решение об амнистии или о защите от уголовной ответственности тех лиц, которые не совершали тяжких преступлений, на руках которых нет крови. Украинские военные и пограничники за последние несколько дней заблокировали движение семи автоколон боевиков, в состав которых входили несколько автобусов с оружием, два БТРа, два танка, Т-64 КАМАЗы с установленными, с установленными, на них пулеметами, система залпового огня ГРАД. К последней прилагались документы, подтверждающие, что боевая машина принадлежит вооруженным силам Российской Федерации. Об этом сообщил секретарь Совета нацбезопасности Андрей Порубий. Также, по его словам, украинские Военные продолжают замыкать кольцо вокруг захваченных боевиками территорий. Были поставлены блокпосты на тех ключевых. Были поставлены блокпосты на тех ключевых артериях, по которым перебрасывали или пробовали перебрасывать подразделения российских спецслужб и российской техники на территорию Украины. Значит, тот пункт, к которому мы сегодня дошли с боями, с победными боями. Наши вооруженные силы это Бирюкова. Наши збройные силы царь Бирюкова. Группа террористов численностью около 150 человек пыталась прорваться в районе Сватова через блокпост сил антитеррористической операции. Украинские силовики открыли ответный огонь и уничтожили головной грузовик колонны террористов. Боевики разбежались, сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. В целом, по его словам, ночь в зоне проведения АТО прошла относительно спокойно. Здания областных управлений Нацбанка и Госказначейства в Донецке разблокированы. Уже завтра учреждения возобновят работу. Об этом сообщается на официальном сайте Донецкого городского главы Александра Лукьянченко. Террористы захватили эти помещения сегодня в первой половине дня. От сотрудников требовали перейти в финансовые структуры так называемой Донецкой Народной Республики. Руководство НБУ приняло решение приостановить деятельность захваченного управления и отключить платежную систему. Основной мотив – Такого шага сохранить в жизни людей, которые там работают, сообщил глава Нацбанка Степан Кубьев. 600 миллионов гривен, сэкономленные на выборах президента, правительство планирует направить на поддержку армии. Об этом на согласительном совете заявил первый вице-премьер-министр Виталий Ярема. А депутатов он потребовал срочного рассмотрения поддержки соответствующего документа. В свою очередь парламентарии настаивают на введении в восточных областях военного положения. Некоторые фракции инициируют разрыв дипломатических отношений с Россией и введение визового режима. Кроме того, депутаты обещают не прекращать свои деятельности во время летних каникул, в случае необходимости обязуются быть на рабочих местах. Мы должны установить такой же режим, который был установлен на время начала работы этой сессии, когда у нас было право собирать сессию без предварительного согласия депутатов по решению председателя Верховной Рады в случае необходимости. Это позволит нам очень быстро реагировать на события, которые происходят в стране. украина подпишет экономическую часть соглашения об ассоциации с евросоюзом в брюсселе 27 июня об этом сообщает пресс-служба совета европы в этот же день аналогичные документы утвердят с молдовой и грузией в российском министерстве иностранных дел ранее отметили что не собираются налагать на украину санкции за договор о сотрудничестве с европейским союзом однако в ведомстве подчеркнули что о торговых льготах киеву придется забыть параллельно россия угрожает торговой войной и Молдове. Европейские рынки частично для украинских производителей уже открыты. С 15 мая ЕС в одностороннем порядке снизил таможенные пошлины для нашей страны. По оценкам Евросоюза, эти меры позволят получить Украине дополнительную экономическую выгоду до полмиллиарда евро в год. Нафтогаз подал иск в стокгольмский арбитраж. Компания требует установить справедливую рыночную цену на ресурс, который Газпром поставляет в Украину. Соответствующее сообщение появилось на сайте Нафтогаза. В иске также содержится требование взыскать с российского монополиста переплату за топливо, поставленное с 2010 года. По оценкам национальной компании она составляет 6 миллиардов долларов США цены в Европейском Союзе, не на большую Сейчас цены в Европейском Союзе, несмотря на большее расстояние транзита и большие расходы «Газпрома» на поставки газа в эти страны, намного ниже, чем те цены, на которых настаивает российская сторона. Конечно, как говорят русские, это большие секреты. Но секреты секретами, а я докладывал премьер-министру. И это не является большой тайной. Немецкая компания предлагает сейчас украинским потребителям, в том числе НАК «Нафтогаз Украины», покупать газ по цене близкой к 300 долларов за тысячу кубических метров. Не думаю, что любая европейская компания будет делать подобное предложение себе в убыток. Не думаю, что будь-яка европейская компания будет делать подобные пропозиции себе в сбыток. Шансы Украины выиграть у России в стокгольмском арбитраже очень высоки, уверен премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Он подчеркнул, что Москва изначально не была настроена на результативные переговоры и надеялась, что газовый шантаж станет одной из частей плана по уничтожению нашей страны. Однако Киев не собирается поддаваться на давление Кремля и ежегодно датировать «Газпром». Это общий план России по уничтожению Украины. Это еще один этап российской агрессии и против украинского государства, и против украинской независимости. Мы не будем датировать российский «Газпром». Украинцы не будут вытаскивать из карманов по 5 миллиардов долларов США в год, чтобы Россия покупала на эти деньги оружие, танки, самолеты и бомбардировала украинские территории. украинские территории. Напомним, с 9 утра российский «Газпром» перевел «Нафтогаз Украины» на режим предоплаты за голубое топливо. Таким образом, в следующем месяце «Газпром» поставит столько ресурса, сколько Украина оплатит в этом. А его цена по условиям российского газового монополиста составляет 485 долларов за тысячу кубометров. Отметим, что прошедшие трехсторонние газовые переговоры результатов не дали. Российская сторона отказалась принять предложенный Еврокомиссии компромиссный вариант 320 36 долларов за тысячу кубометров газа для Украины. В «Газпроме» также сообщают, что компания обратилась в Стокгольмский международный арбитраж с иском к НАК «Нафтогаз Украины» о взыскании задолженности в размере 4,5 миллиардов долларов. Часть долга составляет поставка ресурса по цене, установленной монополистом в одностороннем порядке 485 долларов за тысячу кубометров. Курс российского рубля стремительно начал падать после того, как Москва решила перевести Украину на предоплату за газы и остановила поставки голубого топлива. Последние данные московской биржи указывают, что провал трехсторонних переговоров между Киевом, Москвой и Брюсселем о газе ударил по российской валюте. Сегодня курс доллара и евро к рублю выросли на 16,26 копеек соответственно. При этом стремительно дешевеют акции «Газпрома». С утра они потеряли почти два с половиной процента стоимости из-за газового конфликта и снижения курса рубля против доллара и евро падают акции и других российских компаний Сбербанка, Норникеля и Лукойла. Беларусь заблокировала импорт украинских кондитерских изделий для ввоза сладостей Минск требует от украинских производителей повысить цены от 30 до 500. Тысяч процентов. Это практически полностью исключает их реализацию белорусскими потребителями. Такое решение противоречит международным обязательствам Беларуси, говорят в ассоциации УкрКонтПром. Также там считают, что из-за этого Украина до конца года потеряет 130 миллионов гривен. Введение Национальным банком Украины плавающего курса гривны позволило улучшить платежный баланс и предотвратить отток резервов. Об этом заявил профессор экономики из Маахстритского университета Бертранд Канделон, комментируя нашему каналу итоги стадней работы НБУ под руководством Степана Кубева. По его словам, снижение стоимости гривны стало позитивным фактором для экономики. Кроме того, это способствовало восстановлению сотрудничества Украины с Международным валютным фондом. good things to let uh, the veneer uh, floating Очень хорошим решением было установить плавающий курс гривны. Это основное требование МВФ в течение нескольких последних лет. Так что это очень хорошо. Последствием этого стало восстановление платежного баланса. Это гораздо лучше, чем если бы гривна оставалась на прежнем уровне. Потому что в таком случае ваши резервы уходили бы из Украины. Моя точка зрения такова. Поскольку страна до сих пор находится под давлением, я бы порекомендовал иметь достаточный объем резерва на на случай, если будут предприняты спекулятивные атаки. И этот резерв должен состоять из долгосрочных активов, а не краткосрочных. Сейчас он в основном состоит из доллара, и это хорошо. И уже считанные минуты остались до начала программы «Национальный интерес», в эфире которой партнер украинского кризисного медиацентра Татьяна Попова расскажет о том, как распознать фейки в средствах массовой информации. Дождитесь. Мы же увидимся в 19.00. До встречи.